Бисмиллахи, альхамдулиллахи, ассалату вассаламу аля расулиллах, ассаляму алейкум рахматуллах. Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня мы поговорим о ритуале и'тикаф, который совершается верующим в мечети. И'тикаф – это пребывание в мечети с намерением снискания одобрения от Аллаха. О ритуале и'тикаф упомянуто в Священном Коране. Известно, что посланник Аллаха Мухаммад мир ему совершал 10-дневный и'тикаф каждый месяц Рамадан, а в тот год, в котором ушел из жизни, он провел и'тикаф 20 дней благословенного месяца. И'тикаф бывает двух видов. Необязательный и'тикаф – этот ритуал мусульманин совершает по собственному желанию, надеясь на вознаграждение от Аллаха. Обязательный и'тикаф бывает без каких-либо условий. Например, когда кто-либо делает такое намерение: ради Аллаха даю обет пребывать в мечети такое-то время, указывает конкретно. С поставленными условиями, например, когда кто-либо намеревается: если выздоровеет мой родственник, я обязуюсь совершить и'тикаф, то есть буду постоянно находиться в мечети в течение 10 дней, или же указывает другое время. Пророк Мухаммад мир ему сказал: кто взял на себя обязательство совершить благодеяние, тот должен его выполнить. Обязательный и'тикаф следует выполнять в соответствии с тем, какой обет был дан. Если мусульманин обязался совершать и'тикаф 1 день или более, то обязан выполнить его, соблюдая данные условия. А для необязательного и'тикафа не оговаривается условие о времени его совершения. То есть ритуал можно совершать в любое время, когда находишься в мечети, долгое оно или короткое, сделав намерение о совершении и'тикафа. Вознаграждение за такое пребывание человек получает все то время, пока находится в мечети. К условиям и'тикафа относится совершение намерения, его место в сердце, поэтому не обязательно произносить его вслух. Пребывание в мечети необходимо, чтобы мечеть была джамаа, в которой совершаются коллективные молитвы, и где есть и имам, и муаззин. Исповедание ислама, и'тикаф, как и любое благодеяние, принимается только от мусульманина. Наличие состояния тамийиз, способность осмысливать полученную информацию, которую ребенок достигает обычно к 7 годам. Наличие умственного здоровья, наличие ритуальной чистоты. И'тикаф нарушают, выходя из мечети без уважительных причин, отступлением от веры, состоянием опьянения, сумасшествия, месячных или послеродовых очищений. Призываю себя и вас быть богобоязненными и надеяться на хороший конец. До встречи в следующую пятницу. Ассаляму алейкум ва рахматуллах.